теплое гостеприимство оказали наши кыргызские коллеги Арашановоды. Я расскажу примерную историю, как я сам познакомился с этим джаматом. В 2020 году, 10 июля, разгар пандемии, первая волна, границы закрыты. Я только переболел, потерял 10 килограмм, приехал на Иссык-Куль, мне позвонили как раз с Иссык-Кульского джамата. Я приглашение принял, приехал и поселились у Титека. Титек Саламович, чего я жил там в И первый раз на завтрак жанбас подавали. Каждый день я набрал эти 10 килограмм за 10 дней. Вот так, короче, за 10 дней. В этот момент Аман Байке тоже активно болел. Да, только после болезни. Оба с ним активно болели. И мы здесь дней 10. Вот это третья часть джамата. И очень активное крыло джамата, это Тлек Байке крыло. Где-то у Гузы мы сидели, это было историческое такое событие. Я первый раз видел, как в двух юртах встречают кыргызы. Здесь был накрыт стол, одна юрта для джамата. И я очень рад, что прошло вот 1,5 года, и наши круги так расширились, что ваш Кыргызстан, ваш Аракол приехал, я уже не один, а с нашими коллегами с Казахстана, с Узбекистана. Узбекистанский джамат присоединился впервые и начал свою деятельность именно с Иссык-Куля, Каракола. Многие из нас знают Эркинаке, он очень хорошо дружит с они там какие-то цифры говорят, от которых мы в шок приходим. Два фаната, как они сошлись, я не знаю, свои измерения. Я очень хотел бы, чтобы вот всех нас сегодня познакомил и идея, чтобы наши автоводы и каракольские сдружились, дали хорошие результаты, хорошие показатели. Давайте я расскажу вам историю, с чего началось это движение Арашановоды и Саровоз. У меня был телефон Samsung Note 3 с разбитым экраном. Я на него снимал блоги. Выйду из кармана, плюну, вытащил и снимал. Потом все мне говорят, есть такой Владуш, где-то завтра, короче. Я его телефон нахожу, Владуш говорит, давай к тебе приеду. Я к нему приехал, он шикарно встретил, это не его стиле. Потом мы пошли к нему снимать первый репортаж. Там мы с ним договорились, хорошо познакомились и договорились двигать автоводство Средней Азии. И с того момента вот все, что мы сейчас добились, это все, конечно, по воле Аллаха. Я приложил усилия, но со мной вместе один к одному, также, это вот Павел Шахтова. Я без него, вот то, что сейчас просидел Крис, я признаю, все равно всегда люди, когда объединяются, достигают больше. Вот мы сегодня тоже объединились для того, чтобы еще больше результатов достичь. Я хочу вот это слово дать такому же, как я, как ко мне представил, Павел Шахтова. У него свой авторитет очень сильный, он не нуждается в моей рекламе. Но я хочу предоставить слово, этот микрофон, я, в принципе, для этого и взял. Только дать ему его. На русском или на казахском? Как вам удобно? На русском. На русском, да? На английском. Это бульдозер, отдельно скажу на английском. Добрый вечер, Каракольский джамат. Вот мы, как бы сказали, Анвар Байке сказал, мы познакомились, встретились, вот, решили вот это автоводство продвигать. Ну, как говорится же, у кого-то получается, у кого не получается. У нас как-то так получилось, да? Это движение пошло, это как бы как хобби начиналось, а потом все вырастало, вот как бы сказать, это как бизнес пошло у людей. Вот этот, сейчас в данный момент у вас вот эта новая порода Арашан.
Не, вы новую породу зарегистрировали. У нас вот эта выставка, когда начиналась, мы решили, действительно, вот мы у вас начали корабля брать, Тайсона, потом решили ваш Кыргызстана, состав, который мы общаемся, дружим, которых друзей пригласить, Казахстан. И вот это началось. Мы потом поехали в Узбекистан, Таджикистан, мы там снимать начали. У Анварага YouTube канал много просмотров начинал. У нас Анварага звездой стал. Просто президента, премьер-министра Анварага стал у нас. По Казахстану, не только по Казахстану, по СНГ. Сейчас, раньше людьми двигало что-то другое, да? Сейчас людьми двигают блогеры. Все решают блогеры в данный момент. Где-то сняли, где-то рекламу сделали. Это уже пошла реклама, это движуха. А когда идет движение, это деньги. Мы все к этому стремимся. Во-первых, это как бы хобби. Второе, заработать деньги. И чтобы эти овцы всегда, когда мы покупаем, продаем, нас радовало.